Добрый день, дорогие друзья. Вот решил снять такое видео. Ну, для опытных водителей оно может и бесполезно, а для новичков, конечно, может кому-то и поможет. Появился гул. Гул в машине. В чем причина? Причина может быть на 90%. Это ступичный подшипник. Вот я подонкратил машину. Сейчас вам покажу, что это такое. Вот смотрите. Слышите люфт? И гудит. Вот на больших скоростях это гудит. Вот так вот. Вот это вот причина. Это 95%, что именно ступичный подшипник. Это замена. У меня это уже второй подшипник. Вот 3 дня назад поменял с той стороны подшипник. Теперь с этой. Почему выходят ступичные подшипники из строя? 80% это, ну, как бы понятно, по времени выходят, там и дороги у нас такие. Но у меня это вот уже 2 раза такое было, в принципе. Лопается корд на резине. И ты ездишь на ней там какую-то недельку, вторую, пока там думаешь, куплю сейчас новую резину. А лопается корд, вылазит такая шишечка, знаете. И оно как побивает в руль. В руль. Так тун-тун-тун-тун. А для подшипника это очень плохо. Он не ровно едет, то есть поняли, он там как бы шатает его. И даже недельку ты поездишь. Вот я неделю поездил, где-то 1,5 недели. Вот поменял, купил новую резину. Сейчас с той стороны поменял, сейчас с этой стороны. Ну вот я вам хочу сказать, резина стоит какая-нибудь российская там 2000 рублей, а подшипник стоит 1200. Два подшипника 2400 плюс замена 300 каждого. Вот и считайте, 3000 попал. Поездил 1,5 недельки на такой резине. Ну все, всем спасибо за внимание. Кому понравилось видео, ставьте лайки. Кому не понравилось, дизлайки. Будет еще новое видео, подписывайтесь. Всем спасибо за внимание.